Алла Руденко, Наталья Крайник, Оксана Киричок, затем у нас девочки, которые в нашем творческом отделении «Калеры», они живут в Терновке, это Счастнева Наталья Бикетова. Здесь Ботя Евгения вот со своими травянчиками такими очень интересными. Украшения у нас представлены Пантелеевой Валентиной, Нищеренко Валентиной. Представлены работы также наших двух девушек Чернянской Тани и Светланы Художник. Это те девушки, которые, можно сказать, превзошли наших старых художников и начали в своих работах, живописных работах, изображать, можно сказать, памятники истории и архитектуры нашего города. Вы часто на выставках на Дне города могли видеть действительно их работы, которые впечатляли многих художников и полагаться тем, что действительно представлены вот те памятники, которые сохранились до нашего дней. Надежда, она наша постоянная участница, принимает активное участие во всех мероприятиях, которые есть у нас в Калярах и в городе, которые мы проводим, в музее мы проводим. Сегодня можно сказать даже о том, что и Куликова Ирина, Пушкарь Ирина представили сегодня свои работы, Тимошенко новенькая к нам пришла, Полященко из Терновки. Очень интересная работа нашей Евгении Ботя, которые сделаны из косточек, самых разнообразных косточек фруктов, фруктов, которые прошли специальную обработку. И вот сейчас, если не знаю, что это косточки, можно подумать, что это сделано из каких-то камней, или это пластмасса, или еще чего-нибудь. Но они очень и оригинальны тем, что действительно сделаны из природного материала. Также работы представлены шапошники Елены, это Петриковская роспись, работы представлены Чайко, Лилии Уртушевой, Жуковой, очень интересные работы. Ну и кого я еще не назвала, я думаю, что всех, а крайних Наташа у нас здесь. Ну, можно сказать, что работы действительно разнообразные. Мы приглашаем всех посетить эту выставку. Выставка будет работать до 19 января до окончания новогодних рождественских праздников. Работы будут на выставку пополняться, обновляться. Мы даем такую возможность, потому что время работы выставки два месяца, и хотим, чтобы за это время люди к нам приходили не один раз, потому что работы будут новые, можно что-то будет себе выбрать, приобрести и обновить свой гардероб или украшения для дома, интерьера.